Здравствуйте! Когда кашель одолевает, важно не медлить, а приступать к лечению. Тогда и шансов победить болезнь будет больше всего. Сегодня мы вам расскажем, как вылечить кашель быстро в домашних условиях. Причем обходиться мы будем только натуральными продуктами, отказавшись от поедания сомнительных таблеток из аптечной витрины. Как вылечить кашель в домашних условиях? Сам по себе кашель не болезнь, это только реакция организма на появление в легких или бронхах инородных веществ. Поэтому кашель – симптом одной из множества болезней. И чтобы лечение было эффективным, мы будем ориентироваться на борьбу с кашлем, который вызван простудой, гриппом или бронхитом. Черная редька от бронхита. Сок черной редьки по-настоящему целебен. Просто вырежьте сердцевину редьки и влейте в образовавшуюся выемку мед. Спустя пару часов редька пустит сок. Пейте его минимум 3 раза в день по 2 столовых ложки. Детям до 14 лет пить рекомендуется по 1 ложке. Груши от удушья. Стакан измельченных сушеных груш залейте пол-литром воды. Полученную смесь поставьте на огонь, доведите до кипения и проварите 20 минут. Затем снимите с плиты и укутайте, дайте настояться 3-4 часа. Процедите и употребляйте по 100 мл за полчаса до еды 3-4 раза в день. Ингаляции при сухом кашле. В емкость добавьте по 1 столовой ложке цветков календулы, листьев эвкалипта и корня солодки. Залейте стаканом кипятка и настаивайте минут 10. Затем можете приступать к вдыханию пара. Можно использовать только взрослым. При высокой температуре такие ингаляции противопоказаны. Бананы от простуды. 3 измельченных спелых банана залейте 300 мл кипятка. Поставьте смесь на огонь и прокипятите минут 10. Процедите. В полученную и немного остывшую жидкость добавьте немного меда и пейте теплым. Финики от сухого кашля. 10 фиников залейте 3 стаканами воды. Поставьте на огонь и варите около получаса. По окончанию варки процедите. Пейте горячим. Изюм при сильном кашле. 25 грамм изюма залейте охлажденной кипяченой водой и настаивайте 45 минут. Затем откиньте на дуршлаг. За 30 минут перед отходом ко сну съешьте изюм, запив его горячим молоком. Витаминный удар по детскому кашлю. Натрите на терке в равных пропорциях лук, яблоко и морковь. Добавьте 2-3 столовые ложки меда и хорошенько перемешайте. Полученную смесь ребенку можно принимать до 5 раз в день по 1 чайной ложке. Для смягчения кашля и вывода мокроты смешайте по 2 столовые ложки спирта и меда, а затем добавьте 1 куриный желток. Принимайте по чайной ложке смеси каждый раз перед едой. Компресс при застарелом кашле. В одной емкости смешайте по 1 столовой ложке муки, меда, водки, сухой горчицы и подсолнечного масла. Полученную смесь разогрейте на водяной бане, при этом не забывайте помешивать. Тесто нанесите на марлевую повязку, приложите к груди, накройте полиэтиленовой пленкой и укутайте шарфом. Держите компресс до остывания. Компресс от простуды. Смешайте по 1 столовой ложке уксуса, камфорного и оливкового масел. Этой смесью пропитайте кусок шерстяной ткани, которую плотно приложите к груди. Теперь вы знаете, как вылечить кашель народными средствами. Главное помнить, что кашель – только реакция организма на внутренние проблемы, а значит, нужно по характеру кашля определить главную причину. Кашель может быть реакцией организма не на простуду, а на сердечные проблемы, и тут важно вовремя распознать беду и побыстрее приступить к лечению. Кроме того, не забывайте об эпидемиях, которые набирают обороты именно осенью. Возможно, продолжительный тяжелый кашель имеет не столь безобидную причину, как кажется. Лучше не пренебрегайте даже мелкими проблемами со здоровьем, чтобы они не переросли во что-то серьезное.
Берегите свое здоровье и здоровье своих близких. Будьте здоровы и счастливы!